Всем привет! Сегодня мы на канале Марс и канал Марс. Сегодня в Турции это ресторан. Сейчас будет ресторан на улице. Есть ресторан. Это вверху, а это Это почти как Гулки <music> <music> Маша не ест, да? Поэтому мы идем дальше. <music> Это молочная кашка рисовая. Разные, разные виды. Тут молочко вот так вот нажимаешь, и оно брызгает. Да, ну, оно... я думаю, лучше надо кого-то попробовать. Все... Палочки... Для... для маленьких, да, стульчики? А вот Не знаю, может, колфеточка какая-то. Смотрите, вот это для Винчиков есть такое. Это мой любимый. Давайте, давайте для него возьмем шоколад. вообще Это какой-то фирмы. Ну, Неизвестный какой-то фирмы. Да, Маша любит огурчики. Всякая зелень, да? Это перец, да. Да нет, это не горох. Колбаса не очень вкусная здесь, да, Маша? А вот твой любимый сыр Бери Накладывай сюда Вкусный этот сыр, Маша? Да, а вот так. Батюшка, угу. кстати, еще у были руки? Да, свободные руки, да? да. Потом пойдем дальше смотреть. А ты видела, где папа сел? Ага. Ничего, Коля, будет еще один. Да, спасибо. Разные соки, да? Да, идея, значит, здесь на и это вода. Это значит, что тут сок закончился, и там водичка пришла. Поставь Да. Можете даже. Тут кофе, да? Да, кофе. Вот, смотрите. Поставил. Есть водичка, да? Водичка? А -а -а. Сок налился? Да. Ну тут вообще написано, Маша, яблочный сок. Знаешь, что налипка? Потому что, наверное, там был другой рисунок. Ну, короче, нарисован другой фрукт, не яблоко. А наклеили, что там яблоко. А здесь написано вода. Ты будешь сок с водой разбавлять? Хорошо. сок нет. Пошли, посмотрим еще еды какой-нибудь тебе. Я хочу Ну, ложи себе хлопья. один раз э, взяла это и молочко, но вообще почти не было молока. А ты можешь не наливать молоко только с горкой, чтобы ты могла донести до стола, хорошо?

Переснимай на фотоаппарат У на телефон Когда ну, мы так, да. Папа нам сейчас дает на съемки Мама, его мог приносить? Ну что, он сейчас не носит. Мы же с А мне нужно чтобы снимать видео ну, Мама не может. Мама снимает мои видео

детские какие-то неприятные, там были в детском отделении вообще какие-то неприятные руки, только, только по кусочкам. Мне вот так Не вкусные были? Я их не пробовала. потому что они были подозрительные, да? Да. Вот вкуснятина, да? То, что вы любите. Это блинчики. Это к блинчикам варенье, по-моему. А это в яички туда ложить. Я так думаю. Вот так вот. Видишь? О, пончики есть, смотри. Здесь почти как пицца. Ну это больше на лазанью похоже. Там тесто и творог в середине. А это как будто шоколадку поехал. Угу. Это булочки какие-то. Тоже булочки, да? да? Ну что, пойдешь кушать? Да. Горячая? Я пробовала Десерт почти как банан. Давайте покажу. А тут есть десерты? А. Да. Вот Тогда он был еще клубничный. А. Вот Внутри бананчика а сверху была клубничка, да? Ну, да. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и ставьте пальчики вверх. Пока! Ага!